улице города с вами едем. Названа Дерибасовская честь испано-итальянца, основателя Одессы. Звали его Дон Хосе де Рибас. Вот так. Или просто Рибас. Фамилию можно называть братья Рибас. Покидать свою родину Неаполь. Потому что им хотелось красивую биографию, как у их отца, маршала. В скучном Неаполе делать было нечего. Тогда было даже выражение, ни одна пушка в Европе без распоряжения императрицы выстрелить не может. Поэтому если ей хотелось выслужиться, то надо было туда, на восток. Для одного из братьев это плохо кончилось. Он погиб во время взятия крепости Измаил, а Хусе и Феликс жили на этой самой улице. Вот это, кстати, участок их земли. Первый парк в городе, городской сад, тогда все парки садами называли. И получается, что они начинают высаживать деревья здесь впервые за все это время. До этого Одесса пустошь, степь, выжженная солнце. Феликс Дерибас делает подарок городу участок земли своей. А с чего бы это вдруг? Он так расщедрился. Дело в том, что крайне корыстная была причина. Ему накладно самому было орошать участок этой земли водой. Потому что ни реки, ни озера в Одессе нет. Ближайшая отсюда река Днестр. Водопровод оттуда вели больше 80 лет. Со дня основания Одессы. Представляете? И то с помощью бельгийских инженеров. В общем, вода в Одессе это целая история дом, вот вам земля бесплатно, вот вам строительный материал за символическую как бы ракушечник пластами под Одесса залегает, его очень быстро добывали. Поэтому одесские катакомбы самые большие в мире. Известная карта катакомб 4000 километров. Парижские и римские вместе взятые меньше. Вот такая история. Но он придумал правило, все бесплатно, но только хотя бы 800 деревьев высадите, будьте добры. Поэтому заказывали саженцы со всей Европы, сам решили белые акации заказывал, раздал всем, кто обещал за ними ухаживать стул в конце аллеи. Я думаю, вы догадались, какая у Одессе да. связь со стульями. Сын турецкого подданного, сын лейтенанта Шмидта, потом Акенычар, специалист по рогам и копытам, любимец Рабиндрада Тагура, Задунайский, Ибрагимович, Сулейман Берта Мария, Бендер Так и не увидел этот 12-й стул, но вы помните, что отец русской демократии, Воробьянинов, компаньон ему помещал полоснул его бритвой по шее. Не надо было шутить про баловство насчет денег и крем-брюле. Вот. Ну, тем не менее, он занялся подпольным миллионером корейки, так что мечта его детства Рио-де-Жанейро расстояла чуть позже на румынской границе, и он ушел в управдомы. Кстати, на Екатеринской открыли указатель, где в управдомах он отработал год. То есть они как бы намекают, что история продолжилась. Он так скучно свою биографию не закончил. Справа видите белый мемориальный указатель, белое обрамление, а в портрет изображен черный цвет. Да, у кого хорошее зрение, увидели фамилию Пушкин. Но это не Александр Сергеевич, а родной брат. Лев Сергеевич Пушкин. Ну, гости, не просто брат, но и кто сказал? Один только белый. Дело в том, что это не просто брат, это был его компаньон, литературный секретарь Санкт-Петербурге. Что он делает здесь? В этом здании, до того, как здесь открыли пассаж, где, гостиницу пассаж. Здесь был доходный дом, где сдавали квартиры в науме. Лев Сергеевич снимал здесь апартаменты. В 1844 году. С 1942 -го по 1952 год, 10 лет он здесь трудился таможенным чиновником в Одесском порту. Лев Пушкин номер в Одессе в 1952 был похоронен на первом христианском кладбище. Местное такое кладбище не знают, потому что его уже давно нет. Там сейчас Преображенский парк и часть в Одессе в 1920 году был городской приказ. Деревья на отопление не вырубать. Не символ города. Не столько тяжело удались ему. Причем так быстро озеленяли этот край, что чумаки, еще недавно путешествовавшие по этой территории, удивлялись, что карты не те взяли.